Традиционно нашивали свои монеты, может какие-то там украшения добавляли, они все равно отличались все. То есть не было такого, что там у всех было одинаково на груди. Нет, такого не было. Каждый же красавица хочется выделиться. Ну да, да. Вот, например, сибайский хореограф тоже у нас съездил, специально фотографировал кошмал, и все она вывернула. Причем я не знал, что в этой семье, оказывается, два кошмала сохранилось. Во всем Зауральском районе в музеях нет кошмала, у них два лежит. И тоже интересно, что вот я запомнил, узнал, я думал, что хвосты в деревне в одной, они были одинаковые. Вот, одинаковая вышивка, одинаковые узоры. Как бы не так, хрен вам. Даже в семье, в общем, в одной семье хвосты расшивались по-разному. Вот второй кошмар, посмотрите. Это вот еще старинная вышивка, да? Да, старинная вышивка, да. Именно вот мы видим, получается, два разных хвоста в одной семье. Это о чем говорит? О том, что не было преемственности никаких там РУ и все такое, как люди говорят, РУ. Вот это все меня раздражает, если честно. Судя по этим фотографиям, никаких РУ на кошмал нет. Возможно, РУ были на лобных повязках, но их надо отдельно изучать, по-старому. Да старайте, господи. Хорошо, да. Какие вопросы? В общем, видим, что два разных хвоста оформления, кошмал оформлен одинаково. Здесь уникально в деревне на кошмал две подвески, не четыре, две подвески. И мы видим здесь застежку слабо выраженную, как у Фатимы Инбаева. Это крой кошмала, новый тип кошмала, новый крой кошмала. Ну тут вот хвост не вшивается, но тем не менее внизу все равно расширяется, да? Да, он имеет расширение именно в тех районах, что характерно для Дзивила и Баймака, зауральских башкир, хвосты имели расширение к низу. У нас они прямые были в основном. Брузян тоже, скорее всего, такой проблемы не было. Ну это же забрали, да? Правильно? Не, ну просто Абзивиловский Баймак, Брузян же не говоришь, поэтому уточняем. Брузян к ним относится, это не относится до Урала. Ну я так, то, что где побывал, я поэтому проник. Брузян, скорее всего, я еще, может, съезжу, посмотрю. Мне интересно изучать дальше, что там за тема. И мы видим вот каплеобразно, у них вот телечко, капелька. На старых мы видим круг, у них капелька. Это новый крой. И вот мы разобрались примерно с зауральскими кошмал, как они выглядели. У них очень редко использовались сулпы, вот как вот в Тимэ. Сулп почти не было у них. У них были украшения, ну, может, небольшие сулпы вот здесь подвешивались, но такого вот богатства у них не наблюдалось на главных уборах, по крайней мере. Так, ну, кошмал теперь. Новый крой посмотрим. Новый крой. Он поздний. То есть это поздний крой. Это, видимо, он вышел из старого кроя. Его, видимо, модифицировали. Старый крой почему характерен был для тех районов? Потому что ширина ткани не позволяла сделать новый крой. То есть там ткань очень сильно берегли. Это обычно вот эта вот лента, это 24-25 сантиметров ширина была, скорее всего. И вот как ткацкий станок дал нам башкирский ткацкий станок, вы знаете, как чем отличается от современного русского? Ширина ткани из-за того, что русские станки имели каркас, у башкир из-за кочевой жизни они не могли себе позволить переносить такие огромные конструкции. У них были небольшие, получается, ткацкие приспособления, которые сворачивались вот такой в рулон, подвешивались к дереву и делались очень узкие ткани, то есть где-то в районе 23 сантиметров. То есть, ну, конечно, надо было дополнить. Ладно, не будем. И, соответственно, все кошмал, хвост, максимальную ширину внизу, скорее всего, имел 23-25 сантиметров, не более. Потому что на Еляне, который вот я тоже изучаю из домотканого сукна, там ширина ткани 24-25 сантиметров. То есть совсем узкий, совсем небольшой. Почему новый крой возник у кошмала, такой вот вопрос, да? На самом деле с приходом заводских тканей. То есть когда тканей стало довольно-таки много, то появился ситец, хлопчатобумажные ткани пришли, они были широкие. Соответственно, новый крой кошмала мог быть уже выкроен из цельного куска ткани, то, что мы можем резать, да, ткань. Мы не можем, как бы, можем уже, получается, ее более так вот расходовать по-крупному. Верхняя шапочка, как я сказал, сделана у старого кошмала, скорее всего, из прямоугольного куска ткани.
Это вот так назовем, допустим, здесь у нас 23 сантиметра. 23-25. Из такой же полосы ткани делались и хвосты тех районов. Это получается у нас старый крой. Вот такого, видите? Крой, шапочка. Шапочка. И новый крой. То есть пишем новый крой. Новый крой. Если старый крой у нас где-то получается 19, середина 19-го, где-то, грубо говоря, середина, ну просто возьмем середину 19 века, не надо еще вопрос изучить, я это точно не могу сказать, то новый крой у нас получается конец 19-го, начало 20 века. Это с приходом заводских тканей. Пишем заводские ткани. Заводские ткани. Что они позволяли делать? То есть мы можем, получается, уже кашмол выкроить его. У нас получалась вот такая своеобразная по игрокам. Это получается у нас ширина хвоста будет 14 сантиметров. По поводу хвостов еще интересная тематика. То есть каждый элемент кашмола тоже нужно изучать, потому что, например, хвосты уже сшивались по-разному. Абзелиловский район в основном вот такими вот вещами, ну, зауральские башкиры, не будем говорить, в основном у них хвосты обшивались вот так, именно центральной старой части, где проживали башкиры. То есть именно такой вот, я бы сказал, геометрическими узорами небольшими, мелкими. Сейчас я вернусь. Так, поехали. Ну вот, мы здесь можем увидеть. Здесь у нас тоже геометрический орнамент, то есть треугольники из квадратиков разноцветного бисера. Здесь у нас каури, тоже ромбики небольшие. Это все как раз таки характерные признаки зауральских башкир, их кашмал. И, например, вот этот вот интересный правый образец, то есть, возможно, здесь изображение волн — это вода, что-то такое выход, то есть башкиры, живущие, скорее всего, у крупных рек, типа как вот Белая, Финка, видимо, изображали те районы на хвосте, в которых они проживают. Ну, то есть узоры использованы: треугольники, ромбы, изображение ключевой жизни, горы, реки, стилизованные орнаменты и, опять же, обереги Курбашлак, тоже для того, чтобы защитить женщину. Вот эти вот районы уже похожи, судя по кашмалу Срема, там тоже такие волнообразные узоры на кашмалу сзади. Скорее всего, это изображение большой реки, в которых жили тогдашние башкиры, демские башкиры. Например, если мы увидим треугольники внизу, то это, возможно, у нас училинские башкиры, изуральские башкиры с треугольниками на кашмал. А, например, в районе Оренбурга они могут, допустим, на своих кашмал нашивать ромбы сзади. Движение ключевой жизни по степи, по полю, по степной части. Или, например, мы вот как раз таки видим смешанный стиль, как бы, вот, и реки, горы. Возможно, это как раз таки, может быть, даже тоже зауральный. То есть опять надо смотреть, изучать, потому что кашмал, как я сказал, не сохранилось. Чтобы понять, что изображалось на кашмал, нужно конкретно по этим кашмалам, которые сохранились в музее, 10 штук, по ним надо смотреть, откуда они произошли, сами произошли. И опять же, в этом кашмалу, как в нагрудниках, конечно, в нагрудниках я отдельно еще не говорил, прослеживается мода. То есть мода, стиль такой своеобразный, да? Сейчас я включу свет просто. И в демских наших районах кашмал уже имеет больше колоннальный, то есть, как сказать, как колонный хвост. То есть такой метровый прямоугольный кусок ткани. Ну, грубо говоря, 1 метр. Это демские районы, наши районы, центральная часть Башкирии. И эти кашмалы тоже, получается, они появились, они были сначала более простые. Шапочка, чтобы хорошо села на голове, она отдельно подшивалась загибами и защипами. Темечко тоже защипами делалось, то есть форму под голову женщины. И если она правильно сделана, то даже не нужно распределять вес на кашмал, у вас кашмал будет сидеть на голове сам хорошо, ляжет, и он будет держаться. Вот какая там шапочка надежная получается.
Что еще интересно здесь по поводу главных уборов, именно вот этих вот части кроя? Сейчас когда я был в Сибае, я изучил там кашмон в Сибайском театре. В Сибайском театре, сейчас я покажу его. То есть в руки попал кашмон такой, их района, но с новым кроем. Тоже мы видим, здесь получается у них были шнурки, вместо полноценной застежки шнурок. Он немножко был, получается, растрепан, хвост уже поменен на нем, но верхняя часть осталась неизменной. И интересно, что верхняя часть кашмала, она, получается, была очень интересно скроена. Если, например, на тех кашмах, которые мы изучали до этого, на наших районах, он был довольно-таки простой в крое. То есть это вот сбоку, вид сбоку кашмал. То, например, этот кашмал, он был сделан по моде тех лет, он более поздний. И мы можем увидеть такую интересную вещь в его выкройке. Вот эта часть, где район ушей, она более ярко выражена, она такая более плавная и закрывает уши. А эта шапочка сидит еще лучше, чем на этом варианте с кашмалом. И, например, у нас в одном из башкирских театров есть хвост, ну, на кашмал, который очень такой своеобразный. Он тоже не просто вот прямоугольный кусок ткани, а он интересно сделан. Если сзади посмотреть, он вот здесь довольно-таки узкий, и потом он уходит вот так. Это тоже, получается, влияние модной тематики. То есть такое модное течение. Это очень поздний кашмал. Они, получается, появились после этих вариаций. Эти модификации, небольшие нюансы, но они есть, незаметны. Причем эти нюансы, такие плавные переходы, они даже есть в нагрудниках, типа как яга из Миасского музея. Я заметил такие нагрудники. Как мы знаем, яга это вот, да, сейчас объясню. Вот у него такая форма, и он здесь вот ровными краями идет. Вот, видите, да? Четкая, ровная линия. А на тех нагрудниках, которые в Миасе, там очень такие поздние нагрудники лежат, у них вот эта линия, она по-другому сделана, она вот такая. С небольшим плавным переходом. Это такая, ну, более модная, стильная вещь получается. Не просто там рубленые такие формы, как вот здесь, а она уже такая более моднявая, что ли. Ну, а вот это модное, это в смысле пошло от этих вот художников в театре, костюмеров? Нет, это в народе. Женщина сами, да? 19 век. Да, когда появились приталенные еляны, женщины начали немножко как-то привносить свои вот эти вот нюансы в этих украшениях. И причем здесь еще интересно то, что мы с сеткой сейчас отдельно разберем. Обычно с сеткой у нас получается две линии. Если, например, старых кашмал мы посмотрим, как сделана сетка зауральских башкир, то у них сетка делается так. То есть у них две полоски ткани, 1 сантиметр обычно она идет, полоска ткани. И к ней крепится бисер. Она отдельно шьется. Это вот на новый крой кашмал. На старый крой кашмал бисер нашивался прямо на шапочку. Начало линии и прихватывался там, в 2-3 местах. В новом крое, то вот мы видим, здесь вверху, вот здесь вверху у них иногда подшивалось, чтобы она не ерзала туда-сюда, не сползала. Иногда подшивалось вот здесь. Даже вот до этого уровня подшивалось. Где-то так. Но дальше шов не шел. Здесь мы тоже видим, что 1 сантиметр ткани, полоска из обычного ситец, наверное, скорее всего, это использовался, или бязь, что-то такое тонкое. Тоже 1 сантиметр. Здесь уже нашивались мелкие монеты. Это характерно для главных уборов зауральских башкир. Большой массив монет. И монеты вот тоже нашиваются в основном как нахлест, очень такой большой нахлест. Почти соседняя монета перекрывает половину монеты другой. Почему это так делается? Для того, чтобы монеты не торпошились. И обязательно все монеты пришивались швом умай. Ну, я его так называю. На самом деле это шов можно назвать W или шов
там птичья лапка, то есть такой шов очень прочный, толстые нитки использовались, и они сажали монеты очень крепко. То есть если таким швом шить монеты, они обычно сидят очень плотно, их тяжело там нарушить их ряд. Еще позволяет направить монету в нужную сторону. Да. То есть А не просто висела, а зафиксировала. здесь получается монеты, интересно на их кошмал тоже одна особенность. Монеты первые монеты ложились туда, в ту сторону, а нижние монеты могли направиться туда, по шву. Понятно? Для тех, кто шьет, понятно, наверное, да? Я к этому пришла уже после первой ошибки, можно сказать. Да, есть тоже такие нюансы, потому что это позволяет кошмал сделать более правильно. И вот здесь получается у нас обычно вот на этом кошмалу, который я смерил, это 10 сантиметров. Вот эта вот линия, где начинается вот эта вот сеточка, у нас 10 сантиметров. Сетка. Ну и интересно тоже вариации наших центральных районов, довольно-таки богатых районов, я бы сказал, где торговые пути находились. Кошмал здесь не только как бы олицетворял незамужнюю женщину, грубо говоря, а вот как ты сделала главный убор, так и я, да, своеобразная. Возможно, у них в девичьем возрасте зауральских башкиров так и я был другой главный убор. А здесь мы, получается, так и я, скорее всего, на наших районах, Демские, Уфимские, это наши центральные районы, так и я, это же тот же самый был кошмал. Но кошмал, получается, имел небольшую закрытую шапочку, которую ты сделал. И вот эта вот полоса, вот эта вот бисерная полоса, не бисерная, а каравалая сетка, мы ее тоже изобразим так. Каравалая сетка замыкалась. То есть, Надо было сказать, я бы принесла. А? Надо было сказать, я бы принесла. Что именно? Да, в следующий раз. То есть сейчас нарисуем твой главный убор, который ты сделал. Это так и я, своеобразная, да? Это такая шапочка. Здесь у нас... вот у нас, получается, идет вот так сетка. Здесь у нас пришиваются монетки. Ну, здесь мы нарисуем девушку, пускай будет. И здесь у нас получается хвост сразу начинается, правильно, да? Шапочка что-то здесь есть? Я уже не помню. Ну, у меня же на спинника еще пока нету. Получается, вот этими монетками заканчивается. Ну, то есть она по шее вот так идет, сетка. Ну, я вся. сейчас точно не помню. Давайте так примерно сделаем. И интересно, что это та же самая сетка на кошмалу, которую мы видим, но она здесь соединена. Это головной убор наших районов центральных, незамужней девочки. А когда отдавали уже замуж девушку, вот эта часть, она, скорее всего, была распущена, распускалась. То есть это вариант у нас получался такой. И получались своеобразные крылья. То есть девушка готова улететь из дома. Поэтому головной убор называется кошмал. То есть она уже готова рожать детей и должна уже уйти из дома. Шапочка тоже, скорее всего, снималась, демонтировалась. Отымалась шапочка. И эта шапочка переносилась на головной убор калябаш, скорее всего. Ну, одна из версий моих. Делался головной убор с широким хвостом. И уже он надевался на классический кошмал сверху, когда она выходила замуж. И получался такой комплекс из двух головных уборов, где был кошмал и калябаш. А калябаш, это получается, мы с филологом, с Азатом разговаривали, галя, это уже получается хохолок не летающей птицы, оседлая, которая уже не летает, женщина. То есть это уже замужний такой комплекс. Долеталась. Да, долеталась. Так женщина долеталась. Причем юмор еще в том, что, скорее всего, головной убор мог быть один в деревне. То есть, как вот раньше в старину, он был очень дорогой, здесь более 800 маленьких копеек использовалось, то есть очень дорогой головной убор. И так как его не могли все позволить, его могли, допустим, использовать на церемонии, как вот в русских деревнях, там один был кокошник такой свадебный, он так переходящий такой, знаете, из семьи в семью. И его одевали на свадьбу, допустим, какая-то богатая семья могла его дать кому-то там, допустим, в аренду, допустим, сдать. Они его использовали на свадьбе, потом он снимался, и девушка ходила уже в кошмал.
И поэтому этот головной убор, возможно, стал именно головным убором замужней женщины. Но испокон веков могло быть так, что просто башкиры обнищали из того, что действия таких, ну, так сказать, правительства и царя, то есть здесь постоянно угнетение было народу, поэтому эти головные уборы, скорее всего, выжили. И либо они стали немодными, и просто не могли себе люди позволить их. Просто они исчезли. Если 5 дочерей, каждому нам дать на Да, кухне. детей было много. Да, представьте себе, что надо всех дочерей. Ходить в кошмар. Да, кошмар и так далее. То есть, на самом деле. Монеты уходили на то, без чего нельзя было обойтись никак. Да. То есть вот конкретно по этому кошмар. Что еще интересно? Наши, например, демские комплексы кошмар уже нового кроя, они были, получается, уже с застежками более широкими. Они пришивались на уровне шеи. На эти застежки нашивались так называемые застежки с цепями. Либо была застежка отдельно, то есть вариант такой, здесь где-то в районе 40 мм было. Такой вариант тоже был на кошмар, то есть 2 полосы. И сюда подшивался небольшой квадратик, и сюда пришивалась застежка с цепью, которая звенела. А застежка сама кошмар застегивался вот так, вот на этом уровне. Здесь монетки, бисер. И что интересно, для наших районов здесь уже активно использовали слупы. То есть такие вот нашивные, иногда по 8 штук. Прям даже вешали, если на хронику посмотреть. Слупы пришивались на уровне щек, чуть ниже глаз, первая большая пара. Еще одни слупы могли пришиваться здесь, в районе темечка, цепи использовались. Опять же, например, кошмар сетка делалась не только из бисера, но и вот здесь были вставки цепей. Прям вот вставки цепей. Мы видим на одном из музейных кошмаров, мы можем видеть здесь цепи использовались. То есть, видимо, когда бисера было немного, его разбавляли цепью. Коралловый бисер тоже не небольшой. Могли разбавить цепью. Также в наших районах, здесь в центральной части, использовались уже не мелкие монеты, не маленькую чешую, а крупные 20-копеечные, 25-копеечные серебряные монеты использовали вместо мелочи вот этой вот старинной. Что еще интересного? Какие вопросы могут возникнуть, спрашивайте. А вот то, что ансамбль Фаизи Гаскарова прийти, вот это они в Карабаш пытались? Ну да, они попали как раз в Чуваш-Лавр. Ну, если бы похоже на Чуваш стали, хоть и делали Карабаш. Вот, например, на этом кошмаре мы видим, что для того, чтобы нашить застежку, возможно, чтобы не натирала, как бы застежка шире была шейной застежки, мы видим вот здесь вот на этой стороне ткань, вот она прямоугольник, ткани подшит, вот здесь. Вот, видите? Эта часть. Это отдельный прямоугольник пришит. И, возможно, у женщины, когда делали кошмар, не было этих застежек, а эти застежки были куплены попозже. Но мы видим, что вот эти застежки